научил меня украинскому языку. У него очень интересные произведения, в которых я вижу жизнь прошлого поколения. Что-то он уловил и поймал такое, что связано с историческим путем украинского народа, а может быть, опять же, с развитием человечества на долгие-долгие времена. И вот это, опять же, делает его чрезвычайно актуальным. Я думаю, и сегодня, и вчера, и завтра. Гении рождаются незаметно. Печать Божьей искры на младенческом челе еще не видна. А над бедным закутом, где появляется на свет новый пророк, не всегда восходит путеводная звезда. Так почти 200 лет назад в обычном украинском селе в семье крепостного крестьянина родился ребенок. Просто мальчик, просто Тарас. Просто народный творец, будущий великий Кабзарь и пророк Украины. Вот представьте себе самородок. Выходит из крестьян, из крепостных. Он, кстати, не совсем из крепостных. У него были предки казаки, причем не, не рядовые казаки. Рано осиротевший потомок славного казачьего рода влачил незавидную крепостную долю, спас овец и мечтал рисовать. Именно эта неприходящая страсть к живописи и помогла Тарасу обрести высоких покровителей. Фортуна в лице прославленных Метров, Брюлова и Жуковского. И вот вчерашний крепостной Шевченко уже студент Академии художеств. Путеводная звезда все же взошла на небосклоне имперской столицы. В Академии художеств образование было очень серьезное. История мировая, история искусства, литература. Шевченко знал польский язык, молчим ну, о том, что русский. Кстати, ученые утверждают, что он намного лучше русский язык знал, чем Гоголь. В той же Академии художеств учили французский язык. Соответственно, он что-то вроде бы чуть-чуть читал на английском, понимал. В крайнем случае он же общался с известным э, актером негритянского происхождения э, Олдриджем. Э, ну, очевидно, что что-то на английском языке, какими-то фразами они между собой перебрасывались. Вот вам и в древе советскими литературоведами образ малограмотного крестьянского самородка птичка вылетела на свободу из тесной клетки и от широты открывшихся возможностей захватила дух крестьянского юноши. Он в окружении столичной богемы. Его картины расступаются в лед. Он первопроходит с нового жанра – афорта. Он настолько увлеченно этим занимался, буквально сидел и денно и нощно, вытравливая вот эти всевозможные рисунки. Он хотел даже целую серию альбом издать живописная Украина, у него уже был проект, что это очень должен был быть коммерчески успешный проект. Правда, он тогда еще не знал, и никто не знал, что это очень вредно для здоровья. Вот эти кислотные испарения, это одна из причин, почему так рано, 47 лет, э, умер Шевченко. Но, как известно, настоящему гению тесны всякие рамки, даже если это золоченная рама свободного художника. Шевченко влечет поэтическая лира. Его внутренний жар ищет выхода и находит его, выплескиваясь чернилами на бумажные листы. Холсты кисти все чаще уступают место пламенному перу. Он почувствовал огромную ответственность перед теми людьми, соотечественниками, которые остались на Украине, и он вдруг, очевидно, осознавая, что нелегкой будет его жизнь, все-таки выбирает стезю поэта, поэта, который чувствует и может передать словами то, что люди, возможно, тоже чувствуют, но еще выразить не могут. Сизя народного поэта впрямь отличалась от проторенной дорожки имперского живописца, как Ниагара от Лесного озера. В 1846 году Шевченко сближается с Костомаровым и становится поклонником Кирилла Мефодиевского общества, состоявшего из молодых людей, интересовавшихся развитием славянских народностей, в частности украинской. Участники этого кружка были обвинены в составлении политического общества и понесли разные кары. Причем больше всего досталось Шевченко. За его нелегальные стихотворения он был сослан рядовым в Оренбургский край с запретом писать и рисовать. Это табу было худшей карой. Но, как выяснилось, и в казахских степях понимали, кто такой Шевченко. Он носил так называемые захалявные книжечки, то есть прятал в сапогах, что-то там писал, рисовал. Он и числился солдатами, не числился, он свободно разгуливал по улице Маринбурга, он мог на балы какие-то попадать туда, то есть не в форме рядового он постоянно находился, но подвел его характер, не знаю, хороший, скверный, он очень хорошо относился к капитану Керну, и для него было очень обидно, что жена его обманывает, встречается с каким-то там то ли прапорщиком, то ли кем, то ли поручиком, не стерпел сказал это мужу, громкие скандалы, которые заканчиваются тем, что любовник жены Керна пишет на него донос. А вот вы знаете, рядовой Шевченко, он не рядовой, а неизвестно кто и так далее. Скандал замяли, да и ссылка в конце концов, благодаря хлопотам высоких друзей Тараса, завершилась. Но уже до конца жизни песца народной воли не упускала из виду недреманное государево око. Глашатой свободы так никогда и не обрел свободы истины, как и настоящей любви. Хотя, опять же, вопреки мифам, Шевченко отнюдь не был монахом. Молодой, красивый, талантливый, одаренный, пользуется популярностью, соответственно, популярностью у женщин тоже. Так что э, и до заслания Шевченко, до вот этого десятилетнего, и после, у него романов было много. Разные, где-то, скажем так, ну, удачные, где-то он, э -э, возможно, даже чувство меры какое-то терял. Лукерия Полусмакова, он ей подарки всевозможные дарил, вот-вот, свадьба должна была состояться, а потом, оказывается, она с каким-то там то ли прапорщиком, то ли с кем, там что-то на гитаре Бреньков, э -э, громкая такая размолка. Ну и существует легенда, что только после смерти Шевченко она вдруг осознала, э -э, какого человека потеряла. Потом сиротливую фигуру Лукерии якобы часто видели в Лисканево, где мечтал поселиться с молодой или женой или в одиночестве великий Кобзарь. Но судьба распорядилась иначе. Здесь он нашел последний приют. Теперь сюда стекаются паломники. Каждый японец должен зайти на Фудзияму, мусульманин посетить Меку, а настоящий украинец постоять в живом кресте на Чернечей горе. Умар поэт. Далеко на пивночи. У городе неприведним, чужим. А кто ж ему накрыет сонни отчики тайкою? Заплаче хто по ним. В эти весенние дни вспоминают Великого Кобзаря из Приднестровья. По всей республике проходят уроки поэзии, шевченковские чтения, литературно-музыкальные вечера. И старый млад отдает дань пророческому гению Шевченко. Я бы хотел бы быть таким. Он э, великий художник стал, э, он э, э, ну, хороший э, был человек. И я бы хотел бы вот, э, стать вот таким же великим художником. Сюда к памятнику у университета приходят поклониться все украинской нации, все. И профессора, и дипломаты, и школьники. Шевченко это... Светоч украинского народа, это духовный отец считается. И он не только икона для украинцев, он вообще-то человек, который пробудил мысль, душу украинца. Его произведения, его обращения, его мысли, я им сказал, «Думы мои, думы!» это действительно то, что трогает душу каждого человека. Изменится ландшафт. Наверное, перестроится корпуса нашего университета, но Шевченкова имя останется. И будут другие люди приходить сюда и каждый раз, снимая шапку, вспоминать об этом гениальном человеке.